Mesdames et messieurs, bonjour. Comment allez-vous? Ça va? Сегодня я вам предлагаю прогулку по городу Шартру, и не только по городу. Мы с вами посмотрим сейчас самый красивый собор Франции, который называется собор Шартрской Богоматери. А вот это был въезд в город Шартр в средние века. Здесь находились ворота Гийом 13-15 века. Но эти ворота были разрушены американскими бомбардировками-освободителями в 1944 году. Шартр находится на берегу реки Эр. И вот сейчас мы с вами пройдем по этим узким средневековым улицам. К счастью, не все было разрушено во время Второй мировой войны. И собор, к счастью, уцелел. И вот давайте посмотрим здесь эти старинные улочки. Вот здесь совсем рядом с собором находится вот этот старинный дом 16 века, который называют Дом Лосося. Почему такое название? Вот он, этот красавец-лосось того времени, кстати, 16 века. И называется так потому, что здесь был когда-то рынок, рыбный рынок, о чем говорит и название этой площади. Поскольку этот собор является центром паломничества, посмотрите, везде выложено мозаикой вот эти украшения. И по этим украшениям можно найти дорогу к храму. Можно смело сказать, что история известного храма началась еще задолго до официальной даты начала строительства собора. Эту гору облюбовали еще гальские друиды. И друиды построили здесь ритуальный комплекс Дольмен. Они выбрали место силы, место с необычайной энергетикой, которой славилась гора Шартра, а еще это место славилось целебными водами источника, который бил из-под земли неподалеку. Шартр был настоящим центром паломничества друидов со всех уголков Европы, и еще это было место, где друиды передавали молодому поколению секреты своей магии. Именно здесь впоследствии был построен храм. Но первый католический храм, возведенный на горе Шартр, не имел счастливой судьбы. За время своего существования он несколько раз практически полностью сгорал. Чудеса начались в IX веке, когда в соборе появился покров Богоматери. Покров, принадлежавший Деве Марии и бывший на ней во время Рождества Христова, это величайшая из реликвий Шартра. Покров подарили еще Карлу Великому, правителю Византии, император Константин и Ирина. А внук Карла Великого, король франков Карл Лысый, в 876 году пожертвовал реликвию Шартру. В 911 году под стенами Шартра появились норманы. Тогда и произошло первое чудо, связанное с покровом Богородицы. Епископ, надеясь на заступничество Девы Марии, вывесил покров на городской стене вместо знамени. И норманы, как свидетельствуют старинные хроники, обратились в бегство. В 1020 году началось строительство кафедрального собора в городе. Продолжалось строительство много лет. И самое настоящее чудо произошло в 1194 году. Тогда от удара молнии начался пожар. Сгорели несущие конструкции, крыша собора обрушилась, сильный огонь расплавил свинец. Кстати, такую же картину мы наблюдали во время пожара в соборе Парижской Богоматери. Но храбрые клирики спасли покров, унесли его в подземную часовню, куда огонь не мог попасть, и закрыли за собой дверь. Через 3 дня после пожара разобрали завалы, нашли и священников, и покров в целости и сохранности. А вот от старого храма остался лишь уцелевший при пожаре западный фасад. Было решено построить новый храм на месте сгоревшего. Верующие несут пожертвования собору. Строили собор из прочного песчаника. Его добывали в каменоломнях в 8 километрах от города. Некоторые каменные блоки в стенах достигают 2 или 3 метров в длину и 1 метра в высоту. Новый собор посвящен Деве Марии, по-французски «Notre-Dame de Chartres». Построен этот собор был за рекордно короткий срок, за 66 лет, и он был освящен в 1260 году в присутствии короля Людовика IX. Это первый в истории Франции собор, посвященный Деве Марии. Западный фасад храма украшен 2 башнями. Они отличаются одна от другой по высоте и архитектурному стилю. Северная башня слева имеет высоту 113 метров и является более старой. Она была построена в первой половине XII века. В основании имеет романский стиль, но в XVI веке была увенчана ажурным каменным шатром в стиле пламенеющей готики. А южная башня была закончена через 15 лет после северной, на 11 метров ниже, и выглядит более сдержанно и строго. Старая колокольня, так еще называют Южную башню, выдержана в едином архитектурном стиле
со всем собором и считается одной из самых красивых башен во всем мире. Этот собор является одним из лучших образцов чистой готики. Ценность этого собора еще и в том, что он счастливо сохранился до наших дней практически нетронутым. Собор Шартра – один из немногих соборов Франции, который почти полностью сохранил свое витражное убранство. Это самый большой, дошедший до наших дней ансамбль средневековых витражей. Витражи собора сравнивают с иллюстрированной книгой. Их тематика чрезвычайно разнообразна. Наряду со сценами из Ветхого и Нового Завета, с пророками и святыми, здесь изображены французские короли и рыцари, ремесленники и крестьяне. Один из самых знаменитых и почитаемых витражей собора – Богоматерь Прекрасного окна 1180 года. Чудом сохранился витраж во время пожара конца XII века. Цветное стекло получается путем добавления металлического порошка. Например, медь дает зеленый цвет, золото, красный цвет и фиолетовый. Зависит от продолжительности и температуры нагрева. А вот знаменитый синий витраж Шартра может дать только кобальт. Дорогой сам по себе, и везли кобальт издалека, с востока. И еще надо сказать, перед оккупацией во время Второй мировой войны жители Шартра аккуратно разобрали и спрятали все витражи. А после войны также аккуратно вернули все на свои места. Согласитесь, это огромный труд и подвиг. Главная святыня собора – это покров Богоматери. В VIII веке эта святыня находилась в ларце, сделанном из кедра. Вес этого ларца достигал 20 килограммов. Сундук принадлежал византийскому императору Константину. И именно в этом ларце был послан Карлу Великому в 792 году. Примерно в 1000 году был изготовлен новый ларец для хранения реликвии, и до начала XVIII века этот ларец ни разу не открывали. И открыт он был впервые в 1712 году. И в ларце находилась ткань, сотканная из шелка, длиной 5 метров и шириной 46 сантиметров. Однако во время французской революции в конце XVIII века покров был разрезан на несколько частей и продан. Епископу Шартрского собора удалось купить в начале XIX одну из частей длиной 2 метра. И вот именно эта часть покрова сейчас и хранится в соборе. Покров Девы Марии подвергался многочисленным экспертизам, и все экспертизы четко определили время изготовления ткани – 1 век нашей эры. Интересно, что техника, в которой соткана ткань, характерна также для Палестины I века. Конечно, это не служит неопровержимым доказательством принадлежности покрова Богоматери, но в то же время вполне допускает такую возможность. Как бы то ни было, но многочисленные чудеса, связанные с данной реликвией, привлекают в собор сотни тысяч паломников со всех концов света. Я тоже приехала в пятницу, и я тоже хочу пройти по этому лабиринту и загадать желание. Главная загадка собора находится прямо под ногами посетителей. Это огромный лабиринт, который выложен из черно-белой плитки, и остается тайной, кто, когда и зачем его построил. Диаметр лабиринта почти 13 метров. Это самый большой церковный лабиринт средних веков. По размерам он практически совпадает с большим окном розой фасада храма. Всего лабиринт включает 11 концентрических кругов. В центре лабиринта находится изображение цветка с 6 круглыми лепестками. Именно к нему ведет единственный путь по лабиринту. Общая длина пути 261 метр. Что означает этот лабиринт? Версии выдвигают самые разные. Одни говорят, что это символический путь грешников к покаянию, и пройти лабиринт нужно непременно на коленях. Другие утверждают, что это своеобразный способ установить связь с космосом, и проходить по лабиринту нужно босиком, получая энергию из каменных плит. Третьи считают прохождение по лабиринту своеобразной формой медитации. Четвертые говорят, что это путь к самопознанию и становлению личности.
Ну что же, прошла по лабиринту, загадала желание. Если сбудется, то вы об этом узнаете. Вот жаль, что я вам не могу показать весь собор в его красе, потому что тут реставрационная работа, и реставрируется еще и орган, и южная роза. Ну, может быть, в следующий раз. Вот когда вы выходите из собора, перед вами старинный город Шартре с ресторанами и кафе. И давайте посмотрим еще один лабиринт, но уже на траве, на газоне сделанный. Здесь за собором находится сад епископа и дворец епископа. Но сейчас это музей декоративно-прикладного искусства. К сожалению, закрыт лабиринт, который здесь находится в парке и который вырезан в газоне, повторяет рисунок лабиринта собора, потому что его заново восстанавливают, сейчас идут работы. Вот, так что этот лабиринт вы можете посмотреть в моем старом видео про Шартре. Я снимала, наверное, 2 или 3 года тому назад. Шартре, он делится на 2 части. Верхний город и нижний город. Верхний город, естественно, проживали епископ, собор находился, а в нижнем городе ремесленники. Вот давайте сейчас спустимся к реке и посмотрим нижний город. И вот сейчас по этой улице Сен-Николя мы с вами спустимся вниз, в нижний город. Вот так, проходя по этим старым улочкам, видите, можно увидеть такие старинные двери. Видите? Ну, вот здесь названия сами за себя говорят. Например, Rue du Massacre, это улица убийства, да, но это было место, где находилась скотобойня. А вот эта улица, это называется улица Rue de la Tannerie. То есть здесь жили бочкари когда-то. Вот это есть река Эр, называется. И вот здесь, в нижней части города, жили ремесленники. Здесь вот стирали белье. Знаете, осталось мостики. Очень вообще здесь интересно. В берегу реки, смотрите, ресторан. И так вкусно пахнет здесь французской кухней. Я думаю, что это должно быть хороший ресторан, потому что он далеко от туристического центра. Хочу вам показать еще одно местечко интересное в Шартре. Вот этот дом, который строил для себя француз, который жил здесь в начале 20 века. Он был обычным дворником, родился, по-моему, в начале 20 века, умер в 1967 году. И он вот всю свою жизнь этот домик украшал стеклом разбитым, фарфором разбитым. И сейчас это музей. Вот давайте посмотрим. Такой садик здесь симпатичный. Вау, я здесь первый раз тоже. Это от центра города примерно 2,5 километра. Вот так цветное стекло обычно использовал. Бутылочные. Керамику разбитую приклеивал. Ну что, человек был очень увлеченный. Да, причем он никакого образования не имел художественного. Вот так вот, такой самоучка, украшал свой дом. О, у него даже интерьер здесь. Ой, как интересно. Ой, вы посмотрите, даже труба, она покрыта
А вот эта керамика этими осколками. О, узнали Мон-Сан-Мишель? Мон-Сан-Мишель — это будет мое следующее путешествие. Так, и там еще несколько комнат. И горшки тоже украшены. Так что, может быть, кто-то из вас здесь для себя найдет такие же умельцы, идею интересную. А это его спальня была. А, это часовня была. О, посмотрите. Понятно, здесь крест. И, кстати, он сделал в голубых тонах, как и витражи Шартрского собора. Ну, как интересно. Вот умельцы были, да? Талантливые. О, а здесь это, видимо, у него было для животных. О, смотрите, как интересно. Смотрите, он даже копию Джоконды нарисовал. Садик. Какой талантливый был человек. Копия Шартрского собора. О. А здесь колодец. О, как интересно. О, какой он молодец был. И, кстати, это называют его дом Пикассет, как бы от так маленький Пикассо. Здесь трон. Он, наверное, здесь восседал, любовался своим садом. Ну вот, друзья, наша прогулка подошла к концу. Надеюсь, что вам было интересно. Спасибо всем, кто подписался на мой канал. Спасибо вам за ваши доброжелательные комментарии. И, как всегда, до новых встреч на канале «О Франции не только». Пока!